السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आज 23 मार्च है. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хазур говорит: сегодня 23 марта, и этот день поминается в нашей общине как день Хазрата Обетованного Мессии, мир ему. Повсюду в мире наши общины организовывают собрания в связи с этим днем. Завтра и послезавтра, суббота и воскресенье, выходные дни. В эти дни многие наши общины будут проводить собрания, они будут рассказывать об истории этого знаменательного дня. Сейчас я представлю вашему вниманию некоторые цитаты из писаний Хазрата Обетованного Мессии мир ему, в которых он повествует о необходимости своего пришествия и своем статусе. После его притязания многие богословы приложили все свои силы для подстрекательства против него простых мусульман, и они занимаются этим делом до сих пор. Но несмотря на это, наша община, по милости Всевышнего Аллаха, постоянно растет, и люди с чистой природой присоединяются к нашей общине. Хазрат Обетованный Мессия мир ему, повествуя о том, что он пришел согласно божественному обещанию, изрек: «Разве ревность Всевышнего Аллаха не требует ниспослания сокрушителя ложных верований относительно креста? Если сегодня количество их писаний, в которых они покушаются на честь посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и на то, что священный Коран не истинен и не от Всевышнего Аллаха, достигли своего пика, разве Всевышний Аллах забыл о своем обещании, которое гласит: «Воистину, это мы ниспослали напоминание, и воистину мы хранители его». Так что помните, что обещание Всевышнего Аллаха поистине правдиво. Согласно своему обещанию, Он ниспослал в мир предостерегающего, но мир не принял его. Однако Всевышний Аллах непременно примет его, и очень сильным потрясением Он раскроет его правдивость. Я говорю вам правду, что я являюсь обетованным Мессией, согласно обещанию Бога. Если вы желаете, то примите меня, и не принимайте меня, если не желаете этого.
Однако вы ничего не обретете вашим отрицанием. Желание Всевышнего Аллаха будет исполнено, ибо Всевышний Аллах ранее, приводя свои доказательства, поведал: «Правду изрек Аллах и Его посланник, Его обещание будет исполнено». Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: «Проверьте это движение на стезе пророчества, и вы увидите, с кем пребывает истина. Вы ничего не добьетесь посредством выдуманных правил и предположений. Я не желаю доказывать свою истинность посредством фантазии. Я представлю вам путь пророчества в качестве критерия своего притязания. Какова причина того, чтобы истинность моего притязания не была проверена на основе этого критерия? Я убежден, что те, кто слушает меня с открытым сердцем, обязательно обретут пользу и примут меня. Мои слова не принесут пользы тем, кто хранит в своем сердце скупость и ненависть. Они подобны человеку, который страдает косоглазием и видит одну вещь как две вещи. Он не будет согласен с любым доводом относительно того, что там находится одна вещь, а не две вещи. Рассказывали, что у одного человека был косоглазый слуга. Господин попросил его принести зеркало. Он зашел в комнату и, возвратившись обратно, спросил: «Какое зеркало нужно принести? Там два зеркала». Господин сказал: «Там не два, а одно зеркало». Косоглазый слуга сказал: «Разве я вам лгу?» Господин сказал: «Хорошо, разбей одно из них». И слуга признал свою ошибку после того, как разбил одно единственное зеркало. Но как я могу ответить тем косоглазым, которые противодействуют мне? Одним словом, мы наблюдаем, что эти люди вновь и вновь в качестве доказательства представляют сборники хадисов. Тем не менее, они не придают этим хадисам большего статуса, чем предположения. Они не знают, что скоро наступит время, когда люди будут смеяться над их сухими фактами. Правом каждого искателя истины является то, что он может потребовать от нас доказательства относительно нашего притязания. В ответ мы представим то, что было представлено пророками, то есть доводы священного Корана, хадисов и разума. То есть то, что само время требовало пришествия посланника. Я составил список знамений, явленных Всевышним Аллахом в мою поддержку. В нем имеется почти 150 знамений, и миллионы людей являются свидетелями этих знамений. Счастливый человек не может представить абсурдные вещи, поэтому посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, назвал его судьей и призвал к принятию его решений. Но те, в сердца которых есть дерзость, не желают признавать его. И по этой причине они представляют абсурдные доводы. Однако они должны помнить о том, что Всевышний Аллах проявит мою истинность посредством сильных потрясений. Я убежден в том, что если бы я был самозванцем, то он обязательно уничтожил бы меня. Однако все мои дела являются его делом. Я пришел от него. Отрицать меня значит отрицать его. Поэтому он сам проявит мою истинность.
повествуя далее о том, что его отрицание приведет их к отрицанию Всевышнего Аллаха и его посланника, мир ему и благословение Аллаха, Хазрат, обетованный Мессия мир ему, изрек: «Отрицать меня значит отрицать не меня, а Всевышнего Аллаха и его посланника, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Ибо тот, кто отрицает меня, прежде меня отрицает Всевышнего Аллаха. Когда он увидит, что внутренние и внешние смуты достигли своего апогея и узнает о том, что Всевышний Аллах, согласно своему обещанию, воистину это мы не спаслали напоминания, и воистину мы хранители его, ничего не сделал для ее исправления, упаси Аллах, он может принять Бога за лжеца. Он верит в обещание Всевышнего Аллаха о том, что Всевышний Аллах посредством аята Истихлаф обещал ниспослать халифа в умму общину Мухаммада, подобно тому, как он ниспослал его в общину Моисея мир ему. Однако получается так, что Всевышний Аллах, упаси Аллах, не выполнил своего обещания, и в этом народе нет халифа. И не только это. Придется также признать неправильным и то, что Священный Коран уподобил святого пророка, мир ему и благословение Аллаха да пребывает с ним, пророку Моисею мир ему. Для совершенного сходства этих верениц было необходимо явление обетованного Мессии в XIV веке, точно так же, как Мессия Иисус был явлен в цепочке пророка Моисея в XIV веке. Кроме этого, придется отречься от аята Священного Корана, и воздвигнет он посланников других из них, которые еще не присоединились к ним. Посредством этого аята Всевышний Аллах ниспослал благовестие о пришествии одного из мусульман, Ахмади, в качестве отражения. Кроме этого, существует множество других аятов Священного Корана, от которых им придется отказаться. Более того, я утверждаю, что такому человеку придется оставить весь Священный Коран от начала и до конца. Теперь поразмыслите, легко ли вам будет отказываться от меня. Я не говорю это от себя, я говорю, поклявшись Всевышним Аллахом. Это правда, что тот, кто оставит меня и будет отрицать меня, тот посредством своих деяний отвергнет весь Священный Коран. Он оставит Бога, несмотря на то, что не говорил об этом. На это указывает одно из откровений, которое гласит: «Ты от меня, а я от тебя». Нет никакого сомнения в том, что тот, кто отрицает меня, отрицает Бога, а тот, кто принимает меня, подтверждает истинность Бога. И в нем будет создана сильная вера в сущность Всевышнего Аллаха. Кто отрицает меня, отрицает не только меня, но и посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Прежде чем отречься от меня, человек должен поразмышлять и прислушаться к вердикту своего сердца. Кого он отрицает? Затем, разъясняя, по какой причине его отрицание приводит к отрицанию посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, Хазрат, обетованный Мессия мир ему, изрек: «Я ясно повторяю еще раз, отречься от меня нелегко. Прежде чем назвать меня неверным, вам первым придется стать неверными. Также тому, кто называет меня заблудшим и нерелигиозным, во-первых, придется признать свое заблуждение и свою нерелигиозность. Прежде чем назвать меня тем, кто оставил Священный Коран и хадисы, вам самим придется оставить Священный Коран и хадисы. Я являюсь тем, кто подтверждает истинность Священного Корана. Я не являюсь заблудшим. Напротив, я есть имам Махди. Я не являюсь неверующим. Напротив, я один из самых первых верующих. То, о чем я говорю, является правдой, согласно разъяснению Всевышнего Аллаха. Эти доводы достаточны для тех, кто убежден в Боге, и для тех, кто верит, что Священный Коран и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, являются истиной. Он будет молчать
слыша то, что выходит из моих уст. Однако, как можно вылечить того, кто поступает дерзко и без всякого страха? Всевышний Аллах сам объяснит ему. Все это он разъяснил одному из своих гостей. Затем, обращаясь к этому своему гостю, Хазрат, обетованный Мессия мир ему, изрек: «Поэтому я желаю, чтобы вы поразмыслили об этом аспекте сами и наставили своих друзей. Они не должны спешить относительно моего дела. Напротив, они должны размышлять об этом, имея чистый разум и хорошие намерения». Затем еще в одном месте Хазрат, обетованный Мессия мир ему, изрек: «Одним словом, если в сердцах этих людей нет скупости и упрямства, то они должны последовать за мной. Вот тогда они узнают, оставит ли их Всевышний Аллах во мраке или выведет к свету. Я убежден в том, что не погибнет тот, кто последует за мной с терпением и искренним светом. Напротив, он получит часть той жизни, которая никогда не будет уничтожена». Я еще раз представлю решение пророка Иисуса, мир ему, относительно вопроса о втором пришествии перед тем, кто имеет чистое сердце и страх пред Всевышним Аллахом. Он должен мне объяснить, правильным или неправильным является ответ Мессии, который он дал иудеям, в ответ на их утверждение о том, что прежде прихода Мессии необходимо пришествие Илии. Иудеи говорят о том, что в книге Малахии описывается приход Илии. Согласно их словам, там не написано о том, что придет подобие Илии. В свою очередь, Мессия говорит о том, что Иоанн является тем, кто должен был прийти. Принимайте его, если желаете. Теперь представьте это решение перед каким-либо судьей, и вам станет ясно, в чью пользу он примет решение. Он обязательно примет решение в пользу иудеев. Однако тот, кто верит в Аллаха, знает, каким бывает пришествие посланников Всевышнего Аллаха. Он убежден в правильности слов Мессии. Он знает, какая ситуация сложилась сегодня, та же или иная. Если у человека есть страх пред Всевышним Аллахом, то слова о том, что это ложное притязание, должны сотрясти тело человека. Очень жаль, что у этих людей нет такой веры, какая была у одного человека из народа фараона. Согласно его словам, он погибнет, если является лжецом. Если бы они поступали в отношении меня богобоязненно, они бы сказали то же самое. Они бы заметили, оказывает ли мне Бог поддержку и помощь, или уничтожает мое движение. Сегодня, по милости Всевышнего Аллаха, голос, который раздался из маленькой деревушки Кадиан, распространился до 210 стран мира. Это и является доводом его истинности. Сейчас его послание дошло даже до таких дальних поселений, которые мы не могли представить себе 40 лет назад. Однако теперь его послание дошло туда, и оно настолько сильно укрепило их веру, что, видя это, человек невольно удивляется. Сейчас я представлю вашему вниманию одно событие. Бенин – это маленькая африканская страна. В одной из деревень этой страны была установлена община. Первым в этой деревне Ахмадият принял человек по имени Ибрахим. До этого он был достаточно знающим мусульманином. После принятия Ахмадията его преданность и искренность возросла, и он стал проповедовать своему брату и своим родственникам. Его брат был сильно разгневан и подумал, что он желает разрушить их религию. Он стал ссориться с ним, однако этот мусульманин Ахмади продолжал постоянно проповедовать всем. И благодаря его проповедованию 3 ближайшие деревни приняли Ахмадият. Его брат вместе со своим другом начали составлять план его убийства. Господин Ибрахим сказал, что во сне он увидел, как его брат вместе со своим другом выкопали яму и что-то в нее укладывали. Спустя 3 дня после этого друг его брата сильно заболел и умер. И его брат стал обвинять его в колдовстве.
Спустя несколько дней он увидел во сне, что его брат, стоя возле дерева, измеряет свой рост. В этой деревне сложилась такая традиция, что прежде чем копать землю для могилы, они измеряют рост покойника при помощи коры дерева. Спустя некоторое время после этого сна беременная жена его брата заболела и умерла в течение 2 дней. Потом стали болеть дети его брата, и никакое лекарство им не помогало. После этого его брат стал распространять слухи о том, что он колдун. Затем он пошел к местному королю и попросил у него помощь. Этот король сказал ему, что предпримет меры, если он даст ему определенную сумму денег. Он нашел эту сумму и отдал ее королю. После этого этот король вызвал господина Ибрахима к себе. Он был разъярен и спросил его, что он творит. Король сказал ему: «Оставь эту религию, иначе ты не увидишь завтрашнего дня». Господин Ибрахим ответил: «Я принял эту религию, посчитав ее истиной, поэтому я не могу оставить ее. Что касается смерти и жизни, то она находится в руках Всевышнего Аллаха». Король сказал: «Я являюсь Богом этого района, я буду делать то, что мне пожелается. Ты уже хорошо знаешь, что тот, о ком я говорю, обязательно умрет». Господин Ибрахим сказал: «Этому верят твои люди, однако я не хочу говорить об этом, и я не оставлю своей религии. Истина состоит в том, что это и есть истинный ислам». Этот король разгневался еще больше и приказал своим людям запереть его в комнате. Когда эти люди стали запирать его, обратившись к ним, он сказал: «Не мешайте мне в этом деле, будет лучше, если вы освободите меня». После этого, взяв у него некоторую сумму денег, они отпустили его. На следующий день сам король подвергся приступу паралича, он не мог двигаться, и через 2 дня он умер. Увидев это, его брат попросил членов своей семьи, чтобы они помирили его с братом. На что его брат, мусульманин Ахмади, сказал, что у него нет никакой ссоры с ним. Он сказал ему: «Мы мирные люди, это и есть послание истинного ислама». Увидев все эти знамения, люди оказались под впечатлением от Ахмадията. Вот такие знамения проявляет Всевышний Аллах по своей милости ради подтверждения истинности Хазрата обетованного Мессии мир ему. Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: «Я говорю, поклявшись Всевышним Аллахом, Он проявил 1000 знамений в мою поддержку, и в будущем они будут проявлены вновь. Если бы это был человеческий план, то эти знамения не были бы проявлены. Это движение Всевышнего Аллаха, истинность которого Он сам подтверждает». Затем, повествуя о нужде в реформаторе, Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: «Для каждого растения есть время отсечения. И сейчас также пришло время для отсечения смуты. Брань в адрес праведных людей также достигла своего пика. Неужели, упаси Аллах, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не был оценен даже подобно мухе и осе? Люди боятся мух и ос, но не страшатся оскорблять посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Они поступают согласно изречению Всевышнего Аллаха и сочли ложью знамения наши. Они раскрыли свои рты против него настолько, насколько смогли это сделать. Они раскрыли свои рты для его оскорблений.
Так что сейчас, поистине, наступило время для их уничтожения Всевышним Аллахом. В такой ситуации Всевышний Аллах рождает человека, который имеет страсть ради величия и могущества Всевышнего Аллаха. Этот человек опирается на невидимую поддержку. В действительности все делает Всевышний Аллах, однако рождение такого человека является исполнением его обычая, и никогда не найдешь ты перемены в обычае Аллаха. Сейчас наступило это время. Глубоко изучая Вселенную, созданную Всевышним Аллахом, мы узнаем о том, что на небесах готовится противостояние деяниям, достигшим своего предела. Это и есть признак того, что сейчас наступило время для этой подготовки. Большим признаком истинного пророка, посланника или обновителя является его своевременное пришествие и потребность времени в его пришествии. Пусть люди, поклявшись Аллахом, скажут, что сейчас не время небесной подготовки. Сейчас в Пакистане богословы говорят о потребности в реформаторе. Тем не менее, они отрицают приход имама Махди мир ему. Хазрат, обетованный Мессия мир ему, изрек: «Помните, Всевышний Аллах сделает все сам. Это дело будет совершено в любом случае, даже если мы и вся наша община будут все время находиться в своих жилищах. Это дело свершится, и Даджал потерпит ущерб. Его вознесение завершится его низведением. Его процветание станет знаком его уничтожения. Теперь это дело совершит сам Всевышний Аллах, как Он изрекает об этом, и эти дни мы чередуем их между людьми. Когда какая-то вещь достигает своего пика, начинается ее деградация. Также и пик Даджала говорит о том, что скоро он начнет деградировать. Все страны, являющиеся противниками ислама, достигли пика своего развития. Их деградация уже началась. Это касается всех, и нет разницы, направлены они против ислама или Ахмадията. Далее Хазрат, обетованный Мессия мир ему, изрек: «Да, уже подул прохладный ветерок. Дело Всевышнего Аллаха совершается постепенно. Если бы у нас не было никаких доводов, мусульмане, видя состояние нынешнего времени, должны были безумно бродить в поисках Мессии и говорить: почему до сих пор нет того Мессии, который должен был разрушить ложные верования относительно креста? Им не следует призывать его для разрешения своих споров, так как сокрушение ложных верований относительно креста является его делом, и в этом нуждается время. Поэтому ему даровано имя обетованный Мессия. Если бы муллу держали в поле своего зрения улучшение и сочувствие к человечеству, то они не вели бы себя по отношению к нам так, как они делают это сейчас. Им следует задуматься над тем, что они обрели, выдвинув против нас вердикт о неверии. Кто способен удержать от дела, совершаемого по приказу Всевышнего Аллаха, будь? Наши противники в какой-то мере являются нашими слугами,
ибо они каким-то образом доносят наши послания как на восток, так и на запад. Все противники Ахмадията проповедуют об Ахмадияте. Я получаю много писем, в которых говорится о том, что люди слышали об Ахмадияте от какого-то муллы, и затем у них появился интерес к Ахмадияту. Теперь ахмадийскую литературу можно найти в интернете. Человек может с легкостью провести исследование о разнице между разными общинами ислама. Одним словом, противодействие богословов является одним из средств проповедования. Некоторые люди говорят, что они уже поступают согласно исламу, зачем им вступать в новую общину? Отвечая на этот вопрос, Хазрат, обетованный Мессией мир ему изрек: существует много людей, которые выдвигают возражения и говорят, зачем нужно было создавать это движение. Разве мы не совершаем намаз и не соблюдаем пост? Таким образом, они обманывали людей. Вполне возможно, что некоторые люди, не обладающие знанием, услышав такие вещи, будут обмануты. Они присоединятся к ним и будут говорить, зачем нужно было создавать разногласия, если мы совершаем намаз, соблюдаем пост и возносим различные мольбы. Помните, что такие вещи являются результатом незнания и отсутствия глубокого понимания. Это не мое дело. Если это разногласие, то его создал сам Всевышний Аллах, который установил это движение, поскольку состояние веры ослабло до такой степени, что она совсем исчезла. Всевышний Аллах желает внушить дух истинной веры. Он пожелал внушить ее посредством этого движения. В такой ситуации их возражения напрасны и неуместны. Такие сомнения не должны проникать в чье-либо сердце. Если бы человек размышлял над этим совершенным образом, то у него не могло бы возникнуть таких мыслей. Такие сомнения возникают в них по причине того, что они не размышляют. Они считают себя мусульманами, видя лишь свое внешнее состояние. И такие мысли очень скоро приведут человека к гибели. Я читал письма некоторых людей, которые являются членами нашей общины лишь внешне. Они пишут, что другие мусульмане говорят им, зачем нужно было создавать новое движение, если мы приносим свидетельство своей веры, совершаем намаз, соблюдаем пост и совершаем благие деяния. Эти люди, несмотря на принесение ими обета верности, пишут, что они не смогли ответить на такие возражения. Читая такие письма, мной овладевает жалость в связи с тем, что эти люди так и не поняли смысла нашей цели. Они видят только то, что другие мусульмане, подобно нам, соблюдают все обычаи ислама и выполняют свои обязанности перед Богом, следуют традициям, в то время как в их деяниях отсутствует истинный дух. Поэтому такие разговоры и внушения действуют подобно колдовским чарам. В такой момент они не думают о том, что я желаю создать истинную веру, которая спасет человека от грешной смерти. Этой истинной верой не обладают те, кто следует только своим обычаям и традициям. Они обладают лишь скорлупой, в которой отсутствует ядро.
Затем Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: эти люди не понимают, что из их деяний противоречит исламу. Они произносят свидетельство «нет божества, кроме Аллаха», совершают намаз, в дни поста соблюдают пост, платят закат. Однако я хочу сказать, что все их деяния недобрые. Они подобны скорлупе без ядра. Если бы было иначе, то почему их деяния лишены святого результата, если они благородны? Деяния могут быть благородными только в том случае, если они свободны от всякого рода смуты и обмана. Однако у них это отсутствует. Я абсолютно убежден в том, что верующий, богобоязненный и добродетельный человек не способен враждовать с обладателями истины. Однако эти люди обвиняют нас в беззаконии и неверии. Они не страшатся Всевышнего Аллаха. Поклявшись Аллахом, я утверждал, что Бог не спаслал меня. Если бы в их сердцах была мельчайшая частица уважения ко Всевышнему Аллаху, то они не отрицали бы меня. Они побоялись бы с таким неуважением относиться к имени Всевышнего Аллаха. Все это было бы только в том случае, если бы они обладали истиной и настоящей верой во Всевышнего Аллаха. Они бы страшились дня воздаяния. Они не поступали бы подобно тому, о чем изрекается, и не следуют тому, о чем нет у тебя знания. Затем Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, предсказал то, что в последние времена возникнут два вида смут. Первая внутренняя, вторая внешняя. Внутренняя смута будет означать то, что мусульмане не будут следовать истинному наставлению ислама. Они окажутся под влиянием сатанического вмешательства, они будут вовлечены в азартные игры, прелюбодеяние, пьянство, а также, погрузившись в разного рода пороки и безнравственность, приступят к границе Всевышнего Аллаха. Они не будут обращать свое внимание к тому, что запрещено Всевышним Аллахом. Они прекратят молиться и соблюдать пост. Они станут относиться к повелениям Всевышнего Аллаха без должного уважения. Они будут насмехаться над повелениями священного Корана. Внешняя смута будет исходить из ложного обвинения святой сущности посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. На ислам будут совершаться всякого рода мучительные нападки с целью его оскорбления и уничтожения. Сегодня такие нападки на посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, значительно увеличились. Затем Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: ради того, чтобы признать божественность Мессии мир ему, и в связи с верованием в проклятие креста, будут строиться разного рода козни и планы. Вместе с вестью об этих двух великих смутах святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, была дарована благая весть об избавлении от этих смут. Ему было обещано, что его народу будет ниспослан человек, который разрушит основы ложных верований относительно креста и удалит внешнюю смуту, поэтому он будет назван Мессией, сыном Марии. Он удалит внутренние разногласия и заблуждения и установит истинный путь наставления, и поэтому он будет назван Махди. Аллегорическое указание на эту благую весть содержится в аяте: «И воздвигнет он посланников других из них» Сура Аль-Джумуа 4.
Одним словом, мы уверовали в Хазрата обетованного Мессии мир ему, и поэтому уровень нашей богобоязненности должен быть выше, чем у других. Наша богобоязненность должна соответствовать тому критерию, о котором он писал. Наше практическое состояние должно быть лучшим. Наши деяния должны соответствовать желанию Всевышнего Аллаха. Относительно этого Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: принося обет верности, человек признает, что это движение является истинным. Однако он не должен думать, что лишь одно это признание станет причиной его благословения. Всевышний Аллах не будет рад лишь признанию, пока его не будет сопровождать действие. Теперь вы стали членами нашей общины. Старайтесь быть благородными и богобоязненными. Остерегайтесь всяких порицаемых деяний. Проводите время в мольбах. Рыдайте перед Всевышним Аллахом днем и ночью. Во время испытаний Всевышний Аллах проявляет свой гнев. В такое время возносите мольбы, рыдайте и подавайте милостыню. Ваши языки должны источать мягкость. Привыкайте молить Аллаха о прощении. Возносите мольбы в своих молитвах. Существует известная пословица: человек не умирает, когда он просит о прощении. Простое признание не поможет человеку. Не поможет и вера того, кто уверовал и затем забросил свою веру за спину. И потом будут напрасны жалобы о том, что нам не помогла наша вера. Всевышний Аллах не радуется лишь словам. Говоря о предопределении благих деяний, Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: в Священном Коране Всевышний Аллах установил очень сильную связь веры с благими деяниями. Благими называются те деяния, в которых отсутствует даже малейшая смута. Помните, человеческие деяния всегда подвержены нападениям со стороны воров. Что это за воры? В первую очередь, это действия, совершаемые на показ, то есть, когда человек выставляет на показ свои деяния. Гордыня, то есть, его эго радуется тому, что он делает. Кроме этого, существует много других грехов и порицаемых деяний, которые разрушают человеческие поступки. Благими являются те деяния, в которых отсутствуют мысли о жестокости, надменности, лицемерии, высокомерии и нарушении прав людей. Человек, совершая благие деяния в этом мире, обретает спасение в этом мире и в мире будущем. Если в семье есть хотя бы один человек, совершающий благие деяния, то благодаря ему вся его семья обретает спасение. Помните, только признание не принесет вам никакой пользы, пока не будет благих деяний. Например, если врач выписывает рецепт, то это означает, что необходимо приобрести то, что он прописал, и принимать его. Если человек оставит этот рецепт и не приобретет прописанное в нем лекарство, то какую пользу он сможет получить? Сейчас вы покаялись, однако в будущем Всевышний Аллах желает видеть, до какой степени вы очистили себя. В эту эпоху Всевышний Аллах желает отличить вас посредством богобоязненности. Есть множество людей, которые жалуются на Бога, не обращая внимания на свою сущность. Человек губит себя по причине жестокости собственного эго, поскольку Всевышний Аллах очень милосерден и свят. Некоторые люди получают известие о своем грехе, некоторые нет. Поэтому Всевышний Аллах навсегда вменил в обязанность вымаливания прощения, дабы человек постоянно просил прощения за совершенные им грехи. Он должен просить прощения как за внешние грехи, так и за внутренние грехи. Он должен просить прощения за грехи, о которых он знает или не знает, за грехи рук, ног, языка, носа, ушей, глаз и всего остального.
Сейчас нужно читать молитву Адама: «О, Владыка наш, мы причинили вред самим себе. Если Ты не простишь нас и не помилуешь нас, воистину окажемся мы из потерявших убыток». Молитва эта была принята еще в самом начале. Не проживайте жизнь с пренебрежением. Тот, кто живет без пренебрежения, может надеяться на то, что он не будет ввергнут в какое-то невероятное бедствие, которое он не смог бы выдержать. Ни одно испытание не приходит без соизволения Всевышнего Аллаха. Например, посредством откровения я получил мольбу: «О, Владыка мой, всякая вещь является Твоим слугой. О, Владыка мой, охрани меня и помоги мне, и окажи мне свою милость». Каждый мусульманин Ахмади должен проанализировать себя, выполняет ли он обязанности своего обета верности. Согласно моим наблюдениям, я заметил, что многие из нас не совершают намаз должным образом. Некоторые вообще не обращают внимания на вымаливание прощения. Некоторые нарушают права других людей. Если мы пребываем в таком состоянии, можем ли мы говорить о том, что мы совершаем добрые дела? Можем ли мы говорить о том, что являемся теми, кто выполняет обязанности обета верности Хазрату обетованному Мессии мир ему? Другие люди стали грешными без веры в Хазрата обетованного Мессии мир ему. Мы уверовали в него, однако мы станем грешными, если не выполним обязанности своего обета верности. Это вызывает беспокойство. Каждый из вас должен сделать самоанализ. Пусть Всевышний Аллах сделает так, чтобы мы не стали из тех, кто отмечает день Хазрата обетованного Мессии мир ему лишь по традиции. Напротив, мы должны стать выполняющими обязанности своего обета верности. Пусть Всевышний Аллах убережет нас от внутренней и внешней смуты. Пусть Всевышний Аллах спасет нас от всяких трудностей. И пусть Он всегда предоставляет нам свое убежище. Сегодня я хочу поделиться с вами одной радостной новостью. Во времена Хазрата обетованного Мессии мир ему в Кадьяне издавалась газета «Аль-Хакам». Потом она снова стала издаваться в Кадьяне в 1934 году, однако затем по какой-то причине ее выпуск прекратился. Сегодня день Хазрата обетованного Мессии мир ему, и это была самая первая газета в его эпоху. Сегодня в Лондоне возобновляется выпуск этой газеты на английском языке. Сразу же после моей проповеди она будет выпущена на веб-сайте www.alhakam.org. Ее приложение под названием Аль-Хакам будет представлено для телефонов и планшетов. Вы сможете скачивать и читать ее. Ее приложение будет представлено на Apple Store и Android. Нынешний выпуск этой газеты будет посвящен Дню Хазрата обетованного Мессии мир ему. Каждую пятницу будет загружаться ее новый выпуск. В бумажном виде ее тираж будет незначительным, однако те, кто пожелает, могут приобрести ее. Пусть Всевышний Аллах сделает так, чтобы издание этой газеты никогда не прекращалось. Те, кто знает английский язык, должны извлечь из нее максимальную пользу.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.